регулятора вторичного давления на гидроблоке U760. Сейчас померяем вакуум перед заглушкой, посмотрим. Так, видим, вакуум стал 23. После заглушки на большом окне вакуум 16. В пределах нормы, поскольку окно достаточно большое. На самой заглушке у нас получится вакуум и тоже в районе 20 с лишним. Но также 23, как и перед заглушкой. Здесь померим чуть позже. Итак, вынули пружину с регулятора вторичного давления. Сейчас замерим вакуум в этом окне. И также получается 23